Всем привет! Хочу обратить, значит, такой момент вот на тему стуков. Вот, если кто поменял уже всю подвеску, все зашумел, а один хрен что-то стучит, вот в принципе-то ко мне тоже относится. Вот, что значит нашел? Сегодня масло в коробке меняю, снял там защиту спереди. Вот, вот здесь вот есть у нас по правой стороне вот такой вот короб. В нем проходит, сейчас я вот фонарик достану, чтобы было видно. Вот. Здесь проходят топливные шланги. Вот один основной, один обратка. Вот. И что значит, вот у нас сам лонжерон, вот это сам лонжерон, а вот это вот у нас короб. Вот, то есть, видать, какие-то тут супер какой-то, не знаю, стандарт безопасности, чтобы если где-то и всадился, чтобы шланги эти не перебило. Вот так что смысл-то? Эти шланги внутри вообще никак не закреплены, они там болтаются. Вот я палец засунул, тут самая большая дырка, то есть может вам и стучать вот так аж, пощелкивать. Вот видите, какая порнография. Вот, в следующий раз, значит, сегодня уже в магазин не пойду. Думка такая, что вот здесь вот с торца пластиковая заглушка. Вот ее снять, вот одеть поверх теплоизоляцию для труб, такая она типа вспененная, серенькая. Вот, и просунуть максимально подальше, может быть, хоть как-то это зажмется. Тоже такое ощущение, что громыхая вот здесь, вот, передается на весь кузов, и может быть и ощущение, что справа спереди, и сзади справа, и сзади слева может быть. Вот, то есть тоже посмотрите, может быть, на новых каких-то версиях, может быть, они туда что-то и подложили, но вот машина август 13-го, все громыхает в этом коробе.